Полезный совет от царя об употреблении пива. Какого царя? Царя Гороха? Ай-яй-яй-яй-яй, такой молодой, а уже пиво хлыщет. Пиве твоя сила и мудрость. Ха, действительно, я однажды 10 литров в одиночку пива выжрал. Знаете как? Мудрости прибавилось. Вы любите пиво? Да. А не представляете, как я пиво люблю хлыстать, сидя на лавочке во дворике. А какие сорта предпочитаете? Да, обычно. Вот, пожалуйста, всякое. Нормально пиво. Пиво намекает, что если его много пить, то можно толстяком стать. А еще пара красивых слов. Невъебенное пиво. Блин, какие красивые слова. Прям Пушкин нашептал. Вот оно, жидкое золото. Вот, можно подруге купить это жидкое золото. Она попросит золото, а ты ей такой: я тебе жидкое золото принес, дорогая. Ну а чё, и в ювелирку ходить не надо, денег много давать не надо. И вкусно, и красиво.